У Вінниці прийшов хіп-хоп фестиваль Стріт». Близько сотні танцюристів брейк-дансу з п'яти областей змагалися у ньому. Як це відбувалось, бачив Роман Гах уже четвертий хіп-хоп фестиваль Стріт» у Вінниці розпочався з виступу бітбоксерів. Битбокс – это современное музыкальное направление, в котором с помощью всего своего рта, горла и речевого аппарата можно создавать музыку и как бы не только пародировать музыку, а создавать определенно свою собственную. Чтобы начать заняться битбоксом, надо ну, самые первые три звука – это кик, хай-хат и снэр. Кик – это обычная бочка, то есть хай-хат – это и снэр – это Ну, тось і з допомогою цих трьох житло можна не ще уже нову комбінацію. Там далі свої вміння танцювати брейкданс продемонстрували судді фестивалю. Как ты себя показываешь на полу, какие ты делаешь фишки. Ты можешь делать футворк, работать конкретно работу ногами, то есть, да, там, можешь стать на голову, красивую музыку стать, можешь показать всю пауэрмуф, то есть силовые элементы. Ты можешь прыгать, прыгать на руках, накрутиться на голове, но ты, ты должен это делать все красиво с музыкой. То есть, если ты упал, если после этого вставай. То есть ты уже проиграл автоматически. Если, даже если ты упал, то ты можешь как бы красиво поморозиться. Ты можешь выйти, там, опа, я упал, ну ничего. Я зайду в другой фрезе, я заведу так, я закончу круто. Я стану, вот как я стану, так и закончу. И все. И судьи добавят тебе еще плюс в свою как бы копилку. Мы приступаем к первой номинации. Топ, рок, брейк данс. Громче, громче, а? Топ-рок – это включает только руки и ноги. Мы, то есть, танцуем фанк, грубо говоря, да, то есть, двигаемся под музыку ритмично. Участники приезжают с разных городов на самом деле. И хип-хоп, и брейк-данс, и джаз-фанк. Вот, допустим, все джаз-фанк, э, в основном, винница Могилев, Подольский приезжают. Есть, помимо этого, жмеринские танцоры. Есть помимо Винницкой области и самой Винницы, приедет сегодня Одесса, сегодня приедет Мільницький, сегодня при Черновцы, сегодня приедет Тернополь. Вот, сегодня то есть, мы немножечко расширяемся. Загалом участь у змаганнях з різноманітних стилів брейкдансу взяло близько сотні учасників. кто-то дает друг другу советы, да, то есть кто-то друг другу чем-то помогает. Это очень на самом деле круто. То есть мы, скажем так, отстаиваем больше всего культуру. То есть это организаторство не имеет себя там каких-то больших денег и еще чего-то. Мы делаем это все ради культуры. Наступный уже пятый за рахунком фестиваль хип-хоп культуры ВН стрит будет в середине грудня. Роман Гахолог, Литвинцев, телеканал Вита.